Лиманское направление. В этом лесу тренировки проходят бомберы, экипажи ударных беспилотников. Бойцы не ждут благоприятной погоды. Их задача удержать борт в небе даже при сильных порывах ветра. И при этом сбросить боеприпас и попасть в цель. Дрон дестабилизируется, ты намагаешься за рахунок керувания его ветер заканчивается, и в этот момент снова, получается, снова доводится по-другому стабилизировать. И вот с этими порывами доводится регулярно бороться. Как на тренировках, так и на боевых вылетах бойцы для сбросов боеприпасов на цели стали использовать FPV-дроны, то есть одноразовые беспилотники. Говорят, такое решение на фронте эффективное. Залетаю он, он FPV-дрон даже дальше, и жмавики у нас. Боевые бригады деякі. так само, как и мы переходят на эту систему. То, -то дрон, який коштує до 500 долларов, він может быть многоразовым. То есть мы выполняем как и полеты камикадзе, так и многоразовые действия. Кроме FPV-дронов ребята используют еще большие беспилотники. Недавно у них появился ночной бомбардировщик дрон Магура. Его, как и БПЛА-вампир, россияне называют Бабой Ягой и мгновенно прячутся при появлении первых звуков его приближения. Дрон многофункциональный и боевых задач у него много. Можна на враження скидати, можна провізію підвозити на е, піхотні позиції. Багато хлопці хвалять особи з піхоти кажуть, що їм набагато спокійніше працювати, коли працює бабуля. То їм, їм спокійніше, тому що ми їх прикриємо. Ми там щось можемо їм привезти, а можемо противника відіграти від них і по різному повалу. Бойові часті для дронів бойці частично ділиють самостоятельно. Нам показали, як із стаціонарної противотанкової міни при помощі FPV уничтожаються бліндажі противника. Ми її просто беремо, розрізаємо пілочкою, І тут, от видно, бачите? Скільки їх там кусочків. Скочем це все закріпляємо. Батарейка крона, яка ініціює сам заряд. І, відповідно, коли летить дрон, це йде на замикання, електроконтакт. и выбух. Такой боеприпас саперы собирают за 15 минут. Для каждого боевого выезда бойцы берут с собой десятки таких взрывчаток. Солдаты говорят, обидно, когда в нужный момент боеприпас не взрывается. Но были случаи, когда и без детонации сброшенный снаряд поражал противника. Самое таки кумедное было, это когда мы с одной мины э, остановили четырех людей противника, а другою міною Бым так сказать, добивали и просто забили его мину, и она не взорвалась. Просто попали в него, и он и так не встал. Бойца с позывным Десна называют вампирист. Уже почти год он совершает полеты на беспилотнике «Вампир». Говорит, всех пораженных целей уже и не вспомнить. Иногда, вылетая выполнять одно задание, бойцы сразу получают другое. И маршрут полета мгновенно меняется. Под Купинском был штурм, противника. И нам сразу по, по координатах по телефону коррегировались, скидались и успешно восстанавливали штурм. На закате солнца мы уезжаем с позиции 115 отдельной механизированной бригады. Ночью у ребят очередной боевой выезд. И соответственно новые цели противника. Алена Грамова, Евгений Кармазин из Донецкой области для телеканала Freedom.